Так. Я продолжаю. Вроде бы я не удалила. Если я удалила, то это будет плохо. Так, где? Да, вот. Да, 12. Все, хорошо. И мне придется это все выкладывать, и потом я это все удалю, потому что много памяти слишком. Если кто не смотрел эту часть, то посмотрите, пожалуйста. Вечер. Я, пожалуй, потом доделаю, да? Мотыга у меня и тут. Все. Здрасте. Мне надо домой. Закрыть. Закрыть. Все. Да. 4 свинины, 4... А, нет, 5 свинин. Хорошо. Так, мне еще одну, и я смогу сделать кровать. И это будет очень хорошо, если я сделаю кровать. А сейчас... Что сейчас? Что сейчас? Я, пожалуй, что-то попробую сделать, да? Что-то я делаю. Суп как готовить? Суп как готовить? О, ой, это когда... А где кролика добыть? Удочка. Я пауков еще не убивала, понятно. Это что такое? Это зачем? Нет, этого не надо. Ни одного грибочка не хватает, и я сделаю суп. А, тушеные грибы. Я, наверное, дверку сделаю. Или сразу. Зачем мне столько? Там понятно. Опа. Все это делаю. Да. Боишься, что ли? Да. Привет. Ты не мой плод-то подай, я. Даю. Ну, кто еще? Все? Ну, до свидания. Я только... Пожалуй, я еще сделаю дверку. Я, в принципе, так и хотела. Да, я сейчас открою дверь. Не бойся. Тебя откроют дверь. Тут больше никого нет. Да. А чё не стучишься? Что, бьет? Ничего, что я открою дверь.
Сколько? 10 гнилой плоти? Так, значит, ерунда, вот это. Вот это. И это. Ой. Думаю, я... Все. Что, никого нет? Ну... я тут все светила, наконец. Иди ко мне сюда! Кысь. Да. Ты куда? Никто не может. Где-то. Че так быстро? Один глаз. Так неинтересно. Я сделал какую-то огородку, чтобы никто не приходил ко мне. Растет по чуть-чуть. По чуть-чуть. Интересно. Ладно, так, пусть там останется. Ну и что так? Никого нет. И там никого нет. Интересно. Сколько там? О, все, скоро утро, наконец-то. Да. Не с кем-то сражаться, это как-то не очень. Стучитесь. Кто там стучится? Что? Ой, боже мой. Все. Мне постучаться нормально. Нет. Да когда уже утро? Там никого нет. Все, я могу нормально гулять. Так. Что я хотела сделать? Вот то вот место закрыть. Как не закрыть-то? Первый, в принципе, я сегодня, наверное, добуду. Да я не пойду. Все. Сейчас сделаю, наверное, палки. 16, 20. Все. 15, думаю, хватит мне. Я хочу вот так закрыться. Думаю, значит, дверка. Так. Такая дверка. Конечно. Так, еще и дверку мне надо сделать.
Так. Одну. Все. Больше мне не надо. Там больше не буду. Все. В принципе, да, пусть так будет. А то место я не буду закрывать. Логично. Я хочу этот навес брать. Там, значит, это все уберу. И это уберу. Это уберу. Вот это. И завтра я буду убирать этот навес. Этот вес. Весь вот этот навес. О. И буду улучшать вот это все. Секунду. Чуть-чуть задержится. Все. Сейчас отнесу и все. Буду заканчивать. Завтра я эти все уже выложу. Да. Это ерунда. О. Ну ладно, быстренько я сделаю кроватку. В смысле? Ну. Я что хочу? Чё такие сложности? Где у меня краски? Вот. 4 красных. Все. А что, я черный не могу покрасить? Ну вот. А черная? Что, из черной я не могу сделать кровать? В смысле, недостаточно? 3 и 3. Короче, я что-то не понимаю. Ладно, пока.